о том, что планируется сделать в Крыму. Крым будет развиваться не только как остров а э, э, санаторно такой оздоровительный, туристический. Но у нас будет развиваться космическая область, военно-промышленный комплекс, аграрно-промышленный комплекс, в нашем городе Наши промышленные предприятия, которые работали в советское время, тоже получили новое дыхание. Все будет зависеть от вас, от того, как мы активно будем работать, как вот работают руководители. Вы сидите ждать, что с него пойдет мама. Нам это завтра через пять месяцев падает в основном мама с небес. Понимаете, нас наставят, помогают и так далее. И захочется, чтобы мы сами примечали, в частности, я в мы сами принимали самое активнейшее в этом участие. А что могу чем похвастаться? Похвастаться тем, что в Евпатории самая огромная сумма выделена на развитие на такой кластер, который называется детский отдых. И хочу присвоить и себе заслугу и своим коллегам по партии «Единая Россия», потому что мы очень бились, проталкивали все это, и у нас получилось 14,4 миллиарда выделено будет в Ефатуре. Всем остальным гораздо меньше. Сумма. То есть мы добились. А мы хотим обратить внимание на наш город, как на детскую здравницу, как на здравницу семейного отдыха. Поэтому хотела бы вам сказать о том, что как депутат государственного совета Крыма я инициировала такую, такую инициативу взяла на себя придание нашему городу статуса город курорт федерального значения. А почему ну, я спрашиваю? Потому что я уже э, больше 50 встреч провела в судовых коллективах, и принимает наша партия народную программу. Путин говорит, от да, э, народа должна быть организована Мы должны быть рядом. Я не все как я власть, а потом, как я что а вообще, должны быть не а, города. А потом мы сентябре перейдем ее на площади нашего города, и она войдет в принципе программу и вяжет на стол Дмитрия Анатольевича Медведева на стол Дмитрия Анатольевича Извините, пожалуйста, я буду отключить телефон. Все это сделаем. Вот. Поэтому после встречи, просто в конце встречи от вас тоже какие-то предложения по восстановлению нашего города. А вообще, с чего все началось? Но не считая того, что Россия социальное государство, и прежде всего а, после референдума, когда Крым присоединился к России, мы почувствовали бюджетники, а, почувствовали заботу о себе впервые за все годы и а, получили более достойную зарплату. Пенсионеры, силовики, но у нас есть, конечно же, проблема. Проблема санаторно-поротные наше учреждения, коммунальные предприятия. Вот как раз от встречи в основном проводила все это время, коммунальные предприятия все прошла, встречалось и санаторно-пулотные. Где-то лучше обстоят дела, где-то хуже, где-то совсем плохо. Поэтому пути выхода все равно инициатива, конечно же, должна идти от нас, от них и повториться в частности, от ключа, что мы хотим, как мы видим свои э, своей санатории. Но ну, я думаю, что придание статуса города город курорт -город федерального значения, вы э, слышали, Севастополь город федерального значения, какие туда идут средства, о нем все говорят. Поэтому хотелось привлечь внимание к дитватории. Вот мы таким образом привлекаем. И, конечно же, нам будет проще, и сана... самое главное, чтобы у нас заработали наши санаторно-курортные учреждения, а живет наш курорт, тогда, конечно же, ну, смело, можно сказать, будет работа, будет зарплата у людей, значит, будет статусность человека повыситься и так далее. А прежде всего, что будет делаться вообще в Крыму? А на этот год нашему городу где-то около 150 миллионов, выделяется, вот, выделили мы эти деньги, значит, будет ремонт детской инфекционной больницы до конца года за озерки, садик мы должны запустить детский сад «Космос». Вот вообще по детским садам Путин сказал, что очень быстро сократили, что очередь, она нас более 2000 э, составляет. И на будущий год, на дома мая строительство садика, березка, детский сад постановления, еще какой-то сервис. Нет, нет, космос в этом году нужно уже начнем. Еще, в общем, максимально будет детский садик. Да надо а? Только на пушки, надо убрать и восстановить детский сад. Вполне возможно, что будем что-то отбирать, это будем отбираться, это примеры есть. То есть ремонт школ, детских садов, это перед территория, А наши лечебные учреждения обязательно в порядке, нужно все подвести под российские стандарты. На 2014-2015 год выделено 6,5 миллиарда именно для реконструкции учебных заведений, лечебных для оснащения, то есть модернизации всего нашего лечебных наших учреждений. Это очень важно. А далее уже в Крыму предполагается строительство пяти огромных больниц, огромных медицинских центров и онкологических центров, хирургические детская больница, инфекционная больница, и, по-моему, что-то сердечно-сосудистое забыла. Пятое. То есть пять огромных центров будет построено в Крыму до 2020 -го года, для того, чтобы все это было здесь у нас в федеральном округе. Если сказать еще по образованию, то создается федеральный университет. Это очень важно. Потому что достойное образование можно будет тоже получить здесь, у нас на месте, не уезжая за пределы Крыма. Поэтому, конечно, в первую очередь будет строительство через в пролив, потому что это большая необходимость для нас и э, ремонт всей инфраструктуры. Начнется все с того, что нужно привести в порядок всю нашу инфраструктуру, все, что связано с водоотведением, уже обеспечением, э, газ, э, тепло. В общем, до конца года в основном микрорайоне там теплотрассу будут, будет капитальный ремонт. Часть этой -вот, подработки будет продолжаться. На следующий год 30 миллионов нам дают еще на водовод Чикатарка, потому что очень большой процент воды просто уходит в землю. Сети износились, в просто. Поэтому, а лоск это красоту уже будем наводить на следующие годы. То есть ремонт капитальных дорог, освещение и так далее, и так далее. Вот это уже будет дальше. А первые два-три года, конечно, мы будем заняться тем, что в земле, и, и, что связано вообще с энергообеспечением Крыма, потому что, не знаю, знаете ли вы или нет, но и воду нам перекрыли, и, э, и, со светом у нас бы была проблема, если бы Россия не поставила 1079 тысяч генеральных установок в Крым. То есть вот, пожалуйста, такой пример. Мы, может быть, даже об этом и не знали, но о, а, а нас, да, да, а нас, заботились, все это мы старались сделать. Все, что с открыто, это теперь законодательный орган, мы принимаем законы. Вот до конца каденции будет принято 100 законов, которые как раз-таки обеспечивают обеспечить жизнь на вообще жизнь на полуострове, прежде всего. Ну, а что я могу еще сказать? Все очень серьезно, мы, наверное, сами видели выступление Владимира Владимировича Путина сейчас. Нам приезжал большой отряд депутатов, они все находились, находятся сейчас в отпуске, они приехали за свои средства. Я почему говорю? Потому что просто была потрясена. Когда на микроавтобусе привезли депутатов Государственной Думы Российской Федерации, к нам и в Евпаторию без охраны, без всего. Абсолютно нормальные люди. Э, и они приехали, они представляют разные регионы Российской Федерации, но они сказали, мы от своего региона немножечко заберем для того, чтобы у нас задача поднять сейчас уровень Крыма до российских И поэтому мы им ну, подали много вопросов, наших важных вопросов, в том числе и о статусе. То есть мы со всех сторон стараемся всех привлекать сейчас Это от кого только можно. Поэтому, как бы, понимаете, вот люди приехали, я представляю, что к нам приехали депутаты Верховной Рады Украины. Все единороссы, вот, все регионалы сюда приехали, и там еще какая-то партия свои деньги без охраны. Это просто, даже представьте реально, к нам не приезжал ни разу депутат, который курировал Викторию. Я вам, соответственно, заявляю, в том плане, что я даже не помню, мы его лицо никогда не видели. Приезжал только для его помощник два раза, и то перепишет те дела, которые я делала, по депутатскому -депутат -депутат совету, Совета, и там докладывал. Вот. Здесь другое, другое государство, мощное, сильное государство, с мощным, сильным руководством. И это очень все ощущается и чувствуется. Мне бы было честь представлять а, тогда, после референдума, лимфаторию а, в а, Кремле и отбив на подписание соглашения. Вот. А потом, после, возвращаясь домой, нас везли в Сочи. Мы все думали, ой, Сочи что же такое, как такое. И казах там сказал Дмитрий Николаевич, это вице-премьер, говорит, замечательно, посмотрите, а у вас будет лучше, потому что мы учтем ошибки, мы, мы очень...